пока передаю. Я только подержать могу. Не, надо играть. Нет, не надо. Надо играть. Что я уже не знаю. Ты уже сыграл вроде. А чё, кто еще играет на гитаре? Никто. Да нет, вы все скрываетесь, шифруетесь. Глеб, а можешь сыграть пилотик красиво? Что-нибудь Чипов. Рахмайнов. Этот. 16-й этот. Шостакович, пожалуйста. Ну, коль играешь, что? И пой, да? Ну, не обязательно. А пока поешь, можешь и сплясать.